Давайте рассмотрим, что идет в комплектации глушилки Eagle Pro Metil Z. Первое. Само устройство. Второе. Это 6 всенаправленных антенн, которые прикручиваются и откручиваются. Для примера, я сейчас откручиваю антенну. Ну и точно так же она прикручивается. Также стоит сказать, что антенны имеют SMA разъем. Это позволяет на место антенны прикрутить более длинную антенну, если есть такая необходимость, увеличить радиус действия. А также прикрутить антенну выносную, то есть антенну, у которой есть провод, и ее можно вынести. Такой подход позволяет решать задачи более гибко и находить оптимальные решения. Также следует отметить, что съемные антенны позволяют делать устройство более компактным и более аккуратно его хранить. То есть открутили антенны сложили отдельно, устройство отдельно, и таким образом все это дело организовано. Третье, что входит в комплект, это сама коробка. Вся коробка на русском языке. Устройство полностью адаптировано под работу в России. Также стоит отметить, что в коробке есть специальные боксы для хранения. Есть левый бокс, это для хранения устройства глушилки. Правый бокс, это для хранения аксессуаров, зарядок и так далее. Это очень удобно, если сюда сложить. Ничего не болтается, ничего не дребезжит. В общем, коробка сама по себе очень удобна для хранения устройства, если есть такая необходимость. То есть попользовались, потом надо сложить устройство, чтобы оно лежало аккуратненько, то для этого есть коробочка. Четвертое, что идет в комплекте, это качественная двухамперная зарядка для зарядки от сети 220 вольт. Вся зарядка выполнена очень качественно. Качественный пластик, не люфтовый, не скрипит, ничего не трясется. На самом деле выдает действительно 2 ампера. Такая зарядка будет работать долго. В общем, с ней нет никаких проблем, потому что сама по себе качественная. Не сгорит, не перегорит. Пятое, что идет в комплекте, это автомобильное зарядное устройство, тоже на 2 ампера. Тоже выполнено очень качественно, очень качественный пластик. Есть предохранитель от сгорания, вот он, качественный очень шнурочек. В общем, эта зарядка будет работать долго и не вызывать никаких проблем. Шестое, что идет в комплекте, это защитные колпачки для SMA разъемов. То есть, когда мы разобрали, скажем так, глушилку, антенны сняли, одели колпачки специальные, их 6 штучек на разъемы, для того, чтобы разъемы не окислялись, не портились. И, так сказать, чтобы устройство работало дальше без каких-либо проблем и нареканий. Я кладу колпачок на место. Седьмое, это сертификат качества от компании Eagle Pro. Восьмое, это инструкция по эксплуатации на русском языке. Давайте сейчас посмотрим на эту инструкцию. Вот так вот выглядит, собственно говоря, сама инструкция. Инструкцию сложу теперь сюда. И девятое, гарантийный талон на 1 год. Плюс к талону есть подарочный купон на 500 рублей. Это означает, что если один раз вы воспользовались услугами магазина, при следующей покупке вы получаете гарантированно скидку 500 рублей. Если вам требуется приобретение качественного подавителя, который может глушить несколько диапазонов, среди этих диапазонов есть GPS и GLONASS диапазон, то можете смело брать подавитель Metil Z. Это очень качественный, надежный и солидный подавитель. Один из лучших. На этом все. Всем всего доброго. Спасибо за внимание.